Че, речной трамвай в городе? Охереть. Ты вообще вот такое можно себе представить? Где провода и где уровень воды? Это же вообще... Нас тут затопило. Я вообще не знаю, как я отсюда выеду-то. У нас тут море. Не только лодку и весла. Только так. Смотри, что делается. По колено люди идут вон. Это же ужас. А машины вообще не смогут проехать, они вон тонут. Что делать-то, как я выйду отсюда?